Здравствуй, Мариночка, и с днем рождения тебя! Хорошо, есть друзья, которые знают, что у тебя день рождения. И я узнала, вот. Ты наше солнышко, ты наша сладкая девочка, потому что ты наш путеводитель, наш лучик между компанией и между нами. И мы очень благодарим тебя за все, что ты для нас сделала. И мы рады, что ты у нас есть, и мы тебя любим и уважаем. Вот, так что тебе с днем рождения, тебе хороших праздников сегодня. Много-много поздравлений, я в этом не сомневаюсь, что их будет очень много. Вот, и чтобы ты была всегда здорова и счастлива, желаю тебе удачи. А тебе песенка. То есть не просто песенка, а песня. Сейчас. О, все. Давайте восклицать друг другом, восхищаться высокопарных слов. Не стоит опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты. Ведь это все любви, счастливые моменты. Давайте горевать и плакать откровенно. То вместе, то поврозь, а то попеременно. Не надо придавать значение злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, что, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем друг другу потакая, тем более, что жизнь прекрасная такая. Ну вот, празднуй свой день рождения. Получай удовольствие от слов, которые тебе будут говорить. И я в этом не сомневаюсь, что тебе будет очень-очень много хороших слов. И я к ним точно так же присоединяюсь. Здоровья тебе и удачи!